Сегодня хочу рассказать про паяльник. Вот такой вот паяльник, переносной, модельный. Он легко собирается и работает от аккумулятора. Плюс имеет регулировку температуры. И, как было сказано на сайте, нагревается за 10 секунд. Вот это я и хочу сейчас проверить. Так. Это будет аккумулятор. Это я подцеплю, чтобы посмотреть, как будет просаживаться напряжение. Так. А вот это вот мертвый револьт. На нем и буду испытывать. Подпаяю к нему так чисто пару проводков. Куда-нибудь. Куда бы его подпаять-то? Ага, вот сюда подпаяю. Так. Ну все, время пошло. Включаю первый раз. Не знаю вообще, что это будет. Так, посмотрим. Что-то он вообще не нагревается, походу. Ну да, он холодный. Офигеть. И чё, как? Как сделать-то его, чтобы нагревался? Опа. Ага, контакта не было. Вот он, я заморгал лампочкой. Ну-ка. О, пошел нагрев. Ух ты, бодренько так. Типа он уже должен паять. Паяет. Ох, нифига себе. А ну-ка. Круто. Припаялась. Ничего себе. Офигеть. Ну-ка температура. Да. Круто. А что напряжение? Как просело? Так, было 14,4, но практически не просело. Так и осталось. Тьфу, нормально. То есть это вообще такая вещь. Никогда бы не подумал. Вот отпаивается. Офигеть. Ну это реально классно. Слушайте.
Опа, все. То есть походный паяльник, ну, питающийся от батарейки, ну это must have, однозначно. Ну, как бы вот такая тема.